Здравствуйте, в эфире «Новый день». 20 мая чувашский велопутешественник Никита Тенже отправился в мировое кочевье. С собой в дорогу он взял жену и годовалую дочь. Сейчас семья странников добралась до границы с Финляндией. Большое путешествие начинается с маленького шага. В первый день семейство Тенже проехало всего 28 километров и встало на ночевку. Постепенно велопутешественники втянулись. На сегодня рекордный пробег за день у них составляет почти 78 километров. Дочь Никиты и Насти Ая путешествуют в специальном прицепе. Родители стараются держаться подальше от крупных трасс, едут преимущественно по проселочным дорогам, так что девочка дышит не выхлопными газами, а чистым воздухом. Как правило, движение происходит, пока Ая спит. Делает это она 2 раза в день. Кушает юная путешественница то же, что и родители. На привале может поиграть с игрушками, взятыми из дома. О путешествиях семьи из Чувашии знают и в других регионах страны. Часто в гости приглашают люди, которые следят за поездкой Никиты, Насти и Аи через интернет. Я начал смотреть YouTube и наткнулся на твои ролики и прямо вот жутко подзавис на них. Кроме того, мы вот со Львом вместе смотрели их ежедневно вечером за ужином. Одной из главных проблем для путешественников оказались лесные насекомые. Если взрослый человек об укусе комара забывает через час, то для ребенка это более серьезное испытание. Слепней в селениях не так много, но когда едем по трассе, там штук вообще 100-200 за каждым ездят. Вообще я такого никогда не видел. Даже в Сибири ехал, такого не было. О своих приключениях Никита часто и подробно пишет на сайте tenjetravel.ru. Там же можно найти ссылки на видеоотчеты о путешествии. Нашли вот это офигенное место. И вот сейчас отдыхаем. Так что сегодня день прошел, наверное, на 9 баллов из 10. Как и каждый день. Ну да. Опыт Никиты вдохновляет велолюбителей отправиться в самостоятельное путешествие на двухколесном друге. Однако к такой поездке нужно серьезно подготовиться. Начинать стоит с однодневных путешествий. Маршруты для первых велопоходов нужно выбирать тщательно, учитывая не только дистанцию, но и профиль дороги. Не должно быть ни затяжных подъемов, ни высоких холмов. Постепенно можно переходить к более продолжительным поездкам. Если вы отправляетесь в дорогу с ночевкой, уделите внимание велосипеду, внимательно его осмотрите, протестируйте. О самых ярких соревнованиях недели расскажем в традиционной спортивной афише. Сегодня и завтра пройдет финал 11-й летней спартакиады учащихся России по самбо. За звание лучших будут бороться девушки и юноши 15 и 16 лет. Поединки пройдут в школе Олимпийского резерва номер 10. А в субботу на стадионе Олимпийский состоится большой легкоатлетический праздник – всероссийские соревнования памяти Ардалиона Игнатьева. В программе бег на короткие дистанции, метание диска, прыжки в высоту. Торжественное открытие состязаний в 16:00. В честь 550-летия столицы нашей республики ГТРК Чувашия разыгрывает призы. Получить вот такую бейсболку сможет тот, кто первым правильно ответит на простой вопрос. Сколько уток изображено на флаге Чебоксар? Свои ответы присылайте по адресу, который видите на экране. А у меня на этом все, ну а завтра будет новый день.